Всем большой привет, подписчики и пришедшие на канал. Я хотел сегодня рассказать об одной интересной очень штуке, которую сейчас тестирую и специально выписал себе. Эта штука называется наушники, вакуумные наушники с вкладышами вакуумными, китайские, марки Xiaomi, но с активным шумоподавителем. Это очень качественно сделанные китайские наушники фирменные, фирмы Xiaomi, который имеет встроенный шумоподавитель. Что это за штука такая интересная, шумоподавитель? Эти наушники можно использовать, кроме их прямого назначения, как очень качественного воспроизведения звука от телефонов, от компьютеров, который имеет штатный разъем, джек угловой, джек очень удобный, хороший качественный плетеный шнур и металлический корпус. Имеют встроенные вкладыши, то есть взаимозаменяемые вкладыши, которые меняются в зависимости от типа размера ушного прохода, силиконовые. В комплекте входят 4 типа размера вот этих вкладышей. Потом я расскажу, для чего нужно точно подобрать именно вкладыши нужного вам размера. Эти наушники имеют свойство отсекать все внешние посторонние звуки при включенном шумоподавителе. Это шумоподавитель, который имеет встроенный аккумулятор и имеет 3 степени шумоподавления, который включается удобно переключателем 1, 2 и 3. То есть можно без шумоподавления, просто как наушники использовать. И 2 режима шумоподавителя. Этот аккумулятор имеет достаточно большую емкость и заряжается через USB разъем от обычного источника с USB, micro SD у него, который имеется на корпусе, то есть они подзаряжаются от компьютера в течение 2 часов. Идет литий-ионный аккумулятор, встроенный, очень удобно. И вот этого аккумулятора хватает на 12 часов при включенном активном шумоподавлении. Я их испытывал как активные активные беруши, то есть для устранения всех звуков ненужных, полная шумоизоляция. Они удобно вставляются в ушной проход, удобно, и перекрывают полностью ушной канал. То есть они сами по себе являются шумоподавителем, не передает внешние звуки. Здесь встроенный микрофон на правом наушнике. Этот микрофон улавливает вот эти вот посторонние звуки, громкие, и через шумоподавитель переводит их в инвертированный, противоположный по фазе сигнал, который подается внутрь в наушники и тем самым нейтрализует внешний шум. Это шум трамвая, шум электрички, это храп, шум самолета, очень удобно, то есть почти полностью отсекает вот этот шумоподавитель. В сравнении с обычными берушами, вот у меня есть силиконовые, эффективнее в 2 раза примерно, и не так вакуумирует уши, как вот эти вот. Это, кстати, самые хорошие беруши. То есть эти наушники, помимо прямого назначения, могут использоваться как беруши очень хорошего качества. Глубина отсекания до 40 дБ. То есть они сигнал внешний, который имеет громкость, допустим, 100, они отсекают на 40 дБ. Это выше, чем вот у таких беруш. И плюс к этому очень качественное звучание. Но нужно точно подбирать свой размер. То есть имеет 3 размера:
маленький L, S и XS. 4 даже размера. Нужно точно подбирать. Тогда идет отсечение полное. Имеет смысл вот эти вот наушники приобрести. Это небо и земля. Обычные наушники и наушники с активным шумоподавлением. Китайцы сейчас выпускают их достаточно дешево. Вот эти вот стоят 1799 по акции. Это совсем недорого, а качество достаточно хорошее. Спасибо всем за внимание. Подписывайтесь на канал и можете позаимствовать у своего сына или внука вот такие наушники, убедиться в их отличной работе. Хватает этого аккумулятора на 12 часов, это полностью на всю ночь. Зарядка достаточно быстрая. Всего доброго.